Вот костерок вечером разожгли. Тепло, хорошо. Жизнь наладилась. Завтра уже в облаках разрывы появились. Надеемся, что завтра сможем перейти на другое место. Потому что уже скоро нам надо разбираться. Видюшка в палатке сидит. И чавкает. И чавкает, да, сейчас покажу. Небось, на моем месте уже лежит. Сейчас. Вот видюшка сквозь сетку, конечно. Лежит, вон лапу нализывает себе. Сразу же понятно, да? Где Машки нет, да, видишь? Смешная такая лежит. Она вот так любит лапку заднюю нализывать. Такой смешной видишь. Нагулялась, покушала и на боковую, да? А мы к костерку. Вот она жизнь. Вода и тепло. Что надо человеку для счастья? Ничего больше.